Сергей Леонидович, 23.04.1976 год рождения, боец Народного ополчения Донбасса. Стоял на блокпостах с автоматом в руке, защищал Донбасс. В отделении был у моторинга Сергея, в отделении было 10 человек. Кличка мотор? Ну, кличка мотор. Где служил? Служил в спецназе на 94-96 год, занимался рукопашным боем, кибоксингом. Взгляд на ситуацию, промыли мозги на тот момент, когда мы стояли на блокпостах. У нас не было оружия, было два автомата как бы на всех. Оружие появилось откуда-то позже. С таким оружием, какое находилось в наличии, а находилось в наличии автомата и гранатомета, больше ничего не было с тяжелого вооружения. Что просто противостоять армии невозможно. Ну, откуда пошло оружие? Ну, я думаю, что с Россией эту ситуацию смотрю. Широко открытыми глазами все, Это все делалось с Россией для того, чтобы поднять Крым, забрать Крым эти Донбасс. Все это их не замуж, страдают мирные люди. Мой родной город, в котором я живу, Почему где-то там по переговорам? Мы просто разбомбили полностью. Мы. От него практически ничего не осталось. Мы. Это город 1 мая. Мы. Сейчас то же самое получается с попасными. Мы постоянно обстреливают, стреляют по ним. мы просто промыли мозги и заставили стоять мы, на этом лобпостуме. Как многие. Там да многие воюют не потому, что они воюют, а потому что они просто попали и уже выбраться не могут с этого. Раскаяние есть какое-то? Конечно, раскаяние перед Украиной. Я давал присягу Украине.